resource captured. Primary position secured. Resource secured. How can I assist? Back up here. Need backup. Primary position obtained. Yes, sir. Resource position obtained. Need orders. Resource captured. Resource secured.
Resource captured. Resource secured. Resource position obtained.
Resource secured. Low power. Go, go, go! Taking fire. Need assist. Affirmative. Resource position obtained. Primary secured. Resource secured. Resource captured. Resource captured. Structure repaired. I need supplies here. Resource secured. I'm on it! Resource position obtained. Need some supplies here. Structure under attack.
Resource captured. Structure. Enemy forces spotted! Consider it done. Resource position obtained. Structure is under attack. Resource secured. Structure repaired. Structure repaired. Resource captured. Affirmative. Resource position obtained. Resource secured. Structure repaired. Resource secured. Structure repaired. Structure is under attack. Resource captured. Structure under attack. Resource position obtained. Structure repaired. Structure repaired. Structure repaired. Resource secured. Attack. Structure repaired. Structure repaired. Structure repaired. Structure repaired.
Structure repaired. Resource captured. Structure repaired. Resource position obtained. Structure is under attack. Structure repaired. Structure repaired.
Resource position obtained. Resource position obtained. Resource secured. Resource captured.
Resource position obtained. Resource captured. Consider it done. Primary secured. Spotted. Enemy forces spotted. Enemy forces spotted. Resource secured. Requesting supplies. Structure is under attack. Come on, cover me. Low power. Structure repaired. Structure under attack. Structure under attack. Structure repaired.
structure is under attack. Resource secured. Structure is under attack. Resource capture. Structure sold. Structure sold. Structure under attack. Structure is under attack. Structure under attack. Yes, sir.
capture. Structure repaired. Resource secured. Structure repaired. Resource position obtained. Structure is under attack. Captured. Structure under attack. Resource secured. Structure sold. Resource position obtained. Structure repaired. Bunker is under attack. Structure under attack. Structure repaired. Structure repaired. Command bunker under attack. Low power. Structure repaired. Low power.
Resource position obtained. Structure repaired. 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 Structure is under attack. Resource. Low power. Resource captured. Structure repaired. Resource secured. Structure repaired. Structure repaired. Low power. Structure repaired. Bunker is under attack. Low power. Enemy spotted. Position obtained. Command bunker under attack. Resource captured. Structure under attack. Structure repaired. Thanks, Doc. Bunker is under attack. Bunker is under attack.
source captured. Resource position obtained. Primary position secured. Defend target. Consider it done. Resource secure. Yes, sir. Captured. Move in. Resource secured. Taking fire! Need assistance! No, sir. Move! Move! Resource captured. Forces spotted. Affirmative. Enemy spotted. Yes, sir. Resource position obtained.
Strike target. Forces spotted. Structure under attack. Resource captured. Primary position obtained. Structure is under attack. Structure is under attack. Resources cured. Resource position obtained. Resource position obtained. Enemy spotted. Structure under attack.
capture. Destroy enemy target. Resource secured. Structure under attack. Primary position secured. Structure is under attack. Attack this position. Resource position obtained. Structure is under attack. Consider it done. Consider it done. Structure under attack. Affirmative. Resource secured. Structure is under attack. Okay.
your resource point. Structure is under attack. Structure under attack. Structure is under attack. Уже убит. Прекрасно. Какая прекрасная игра. Он же... Он... Ну... Ну, такого не бывает. Ну, не бывает так. Я думал, прошлая игра была лучшей. Не, ну это того не стоит. Кто это вообще? Запредельный уровень игры. От двух команд сразу. И сразу от всех игроков. Дошло до того даже, что болт уже остался. Толком турели не было. Заходи, делай что хочешь. До сих пор здесь нет спауна. И радара. Радар еще можно считать опциональным. Но спаун. Суплай на базе. Ну, тоже опционально. Но чем ставить на передовой? Лучше на базе. Зато много тяжи.
рабочая артиллерия. И радар подальше. Я всегда думал, радар надо поближе, чтобы больше видел. Видимо, не так. Он, наверное, здесь маленький кусочек только видит и все. Наверное, этого достаточно. Какая секретная точка? Хотя здесь много откуда видно. Артиллерия. Ее как бы... Наверное, с первостенами надо прикрывать. Опять же, по идее... Ну да, видно. Вот эти вот носики. Три ряда. Такая скилловая игра. Так, суплай на базе опциональный. Не забываем. Прайм. Ну, прайм за красные. Видимо, уже все. Синие сдались. Требует слишком большой координации среди людей. Захват этой точки. Два инженера. Не ремонтят. Кидают EMP и мины. Полезно? Да, наверное. Гранатометчик номер два. Видимо, решил больше не рисковать на передовой. Так, уже устроится. В очередной, видимо, раз. Я надеюсь, сейчас здесь появится реле. Через реле, кстати, можно было бы даже сюда прокинуть станцию. Артиллерия, которая очевидно видна. Хотя я думаю, по ней сложно стрелять. Так, кто знает? Соник защищает только куст. Больше ничего не делает. Тут еще более изысканная композиция. Одну стену я понимаю. Нет, теперь я ничего не понимаю. Сюда можно было поставить реле и закидывать постройки сюда. Но не мне судить, я нубас, я ливнул. Так, спаун. Деньги на ветер. Даже не знаю, какие шансы могут быть. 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 Так, надо вернуться бы. Даже не знаю, какие шансы могут быть. Так, надо вернуться бы. Даже не знаю, какие шансы могут быть.
Хотя звук. Так, надо вернуться бы. Даже не знаю, какие шансы. Хотя звук. Так, надо вернуться бы. Так, понятно. Наушник воткнул не до конца. Так, понятно. Теперь проверить звук. Видимо, и до этого должен был голос двоиться. Надеюсь, эта игра продлится еще долго. Все сумеют ей насладиться. Потерян суплай, несмотря на свою защиту в виде стен. Болт снова переквалифицировался. Теперь он пулеметчик. Огнеметчик под наноскином. Значит, где-то есть медик. А, видимо, сам Адам и был медиком. Видимо, я все попутал. Так, опять построены постройки. Тавтология прям. Но они, похоже, ни разу не включились. У них есть деньги. Я не знаю, у них исследования стены. Хотя, честно говоря, стены тут не панацея. Так, есть снайпер. Левел 4. Невелика потеря. По идее, красные уже должны были дальше пропушить. Хотя нет, восстанавливает артиллерию. Видимо, решил просто сменить позицию, а не прикрывать ее. Это, конечно, грозит затягиванием. Ну да, большая сумма денег. Что у синих, что у красных. Синие, конечно, никак не пытаются захватить Прайм. Прайм мог бы восстановить какой-то баланс по ресурсу. Не уверен, я зачем беру гранатометчиков, чтобы вот так вот сражаться. Если идешь убивать людей, есть более специализированные классы. И для контактной поломки консорциума. Ну как контактный? Средние дистанционные. Парни с ракетницами работают явно лучше. Даже вот Стош уже понял, что гранатометчик слабо юзабелен. Так, кто-то из синих на прайме. Удивительно, но в это же время кто-то из красных идет на прайм. Удивительное совпадение. Structure.
Так, и кто второй человек? Так, сучи, выходит. Так, еще кто-то из красных идет на прайм. Два в два. Дотболт. Два тяжа. Хотели зайти врагам на базу. Но зачем? Надо пересмотреть электроснабжение. Раз, два, три станции, четыре. В принципе, здесь все на самообеспечении. Даже если пройдут и сломают реле, это бессмысленно. Прайм и так ихний. Слово ихний ужасно. Не дадут, конечно, Стошу ничего сделать. К сожалению. Я бы хотел узнать, что он хотел. Очередные повторы. В моей речи. Так, пошли. От Рома. EMP. Его как-то не поддерживают. Прайм захватывает синий. Точнее, на данный момент только сняли захват. Если что, командир красных мог использовать командирскую обилку. Но этого не сделал. Таким образом, прайм захвачен. Но в это время, пользуясь тем, что немножечко меньше стало людей у синих, красные заходят вперед. Преимущество по людям, по возможности используемого ресурса. Да, здесь наконец-таки поставлено реле. Агрессивное. Ром убивает команду. Тут нечему удивляться. У нас собралась команда, которая не умеет ни захватывать ресурс, ни убивать врагов. По остальным моментам мы проседали, конечно, не так сильно. Это что за инженер? Ром был. Он своим телом защищал турель. Так, правильно возвращают. Между прочим, Финни использовал обилку. Может быть, прайм он и потерял. Но хотя бы что-то сделал. Финни молодец. Так, инженера уже три, получается. Команде, конечно, нужны люди с ракетницами. Нужны люди с автоматами. Но у них есть три инженера. Борются только с последствиями, но не с причиной. Ну, Неслис, в принципе, всегда играет с инженером. Ром тоже. А кто там третий был? А, Крис. Он тоже 80 уровня. Ну, два инженера можно было найти применение. Один чинит, другой на EMP. Но три инженера.
Плюс эти инженеры только чинят. Так, инициатива полностью идет к врагу. Как бы любая попытка только защищаться зачастую приводит только к поражению. Только в очень резких моментах победе. Но это, видимо, надо очень долго ожидать. Очень терпеливо. Так, видимо, Адам захватил ресурс. Чира молодец. Чира видит ресурс. Болт зачем-то обходит. Бьет турель. Мог бы помочь команде. Что ж. Опять решил поиграть гранатометчиком. Не уверен, что это действительно грамотно. Вот ломают станцию с дистанции. Ничего не мешает. В принципе, можно считать, что синие потеряли свою лучшую позицию. Все остальное у них слабо развито. Не закрепиться на секондаре. Не возле базы. И строят еще одно реле. Видимо, что-то пытаются сделать. Your team is good. Хорошо, что это только текст. Так мы не сможем понять иронии. Так, надо проверить. Надо поставлю на турель. Хорошо бы сюда спауна. Я надеюсь, это спаун. Не похоже. Я понимаю, вот этот Соник. Неплохо так стяжено. Все у красных. Да, вот он. Спал. Все еще не очень понимаю, с чем там Соник. Так, это что, спаун? Не думаю, что он будет работать. Зато, между прочим, я прозевал захват прайма. Итого, у синих есть деньги на деф. Игра может еще продолжиться.
Все будет зависеть от того, насколько хорошо поставят защиту. Здесь уже много места он занял. Справа бы здесь подготовить артиллерию. Видимо, тоже через стены надо. Причем и отсюда, и отсюда. Так, ну вот эту ракетницу еще можно понять, но есть один нюанс. Ее видно. Ее можно сломать. На ракетнице две, и их обе можно сломать. Пустая инвестиция. Уже здесь два Соника. Это Соники сопровождения? Или какова их цель? Так, любопытство. Не добивает. Слово совсем. Красное, на удивление, не пытаются оккупировать это секондари. Это командир? Что он здесь делает? У него задач других нет. Может быть, он ждет, пока какой-нибудь тяж построит вместо него постройки? ЕМП куда? Что ж, пальма выключена. Не то чтобы ему надо было так срочно прям строить, но отдавать врагу время на дополнительную защиту не совсем ясно. Стены есть, деньги есть. В чем проблема штурмовать? Более того, можно продать что-то. Не обязательно. Сейчас стен, реле, артиллерия, турели, суплаи. Все замечательно продается. Эти стены, я не совсем понимаю, что они защищают. Видимо, вот эта стена защищает суплай. А вот это будущее реле. Но реле. Ну нет, его в принципе не видно. Тут разваливают постройки. Нужно целых два инженера. Я удивлен, что не ломают ракетные турели. Может, я ошибся?
надо проверить. Я надеюсь, они все одного роста. Так, еще одна стена. И спаун. Конечно, стоит надеяться на реле. Я на удивление вижу ракетные турели. Занимает много места постройками, суки. А где он реле будет ставить? Сюда? И деньги есть. Не совсем понятно. Два пулеметчика. Это очень серьезно. Сплайс на базе. Приятный бонус под конец игры. Хотя 25 минут. Может быть, как-то защитятся. Но у красных огромное количество денег. У синих не так много. Да и реализовывать эти деньги они могут медленнее. Неизвестно, конечно, чего ждет командир красных. Возможно, он сознательно копит огромную сумму. В принципе, время ему позволяет. В это время командир синих играет инженером. Видимо, он стал четвертым. Если ничего не изменилось. Нет, видимо, уже не четвертый. Ром ливнул. Не могу его в этом обвинять. В всяком случае, это надо делать не в моей позиции. Как человека, который ливнул еще раньше. Так, теперь еще и вертикс тяж. Ой, инженер. Я только сейчас обратил внимание, что болты имперские. И он просто обошел. Командир даже не отследил. Можно сделать вывод, что играет миниатюрной камерой. Видимо, смотрит только на себя. Не совсем понятна эта любовь к огнеметчикам, когда люди вынуждены бежать в таком узком пространстве, где их может убить любая случайная граната. Это, видимо, все против стен. $70,000. Возможно, ожидает 100,000.
любом случае, если он ждет, ему нет смысла сидеть и просто смотреть. Не очень торопливый командир, суки. Еще одно реле. Еще одна турель. Очередная станция. От синих. Артиллерии нет даже здесь. Хотя здесь уже и места нет. Разворачивается станция, у нас защищена двумя стенами, видимо, от турели. Люди как бы спокойно ее могут атаковать и с другой стороны, если захотят. Вот он, Финни бегает. Ну, есть немножечко денег. Естественно, он ничего особого с этим перестроить не может. У красных же денег огромное количество. Может быть, даже использую два ассемблера для таких денег. Нету второго ассемблера. Я не прав. Но это все спокойно тратится из одного. Вернули синий себя прайм. Не совсем понятно, зачем он им. Ну, пускай будет. Продолжается хитрая застройка. Хотя стесняться расходов, ситуация для красных — это странно. Но не мне судить. Они победители. Значит, их стратегия выигрышная. Тяжи тут работают. Теперь все, что осталось, это пара Sonic до supply к позиции синих. Немного ломают постройки. Видимо, это определенный фэйрплей от суки. Не хочет слишком жестоко побеждать. Его право. Лично решил даже сходить на прайм. То есть, чего он ждет? Он мог бы кинуть, чтобы потушить. Насколько я помню, аптечка должна сразу тушить. И укол. А
Хорошая комбинация. Явно лучше, чем бежать сюда огнеметчика. При этом непонятно, зачем он выбежал из прайма. Мог бы продолжать снимать захват. Но хозяин барин. Плохо все, конечно. У синих. Я сомневаюсь, что они продержатся нужное время. Тысяч. И это, я уверен, все. То есть это огромная сумма денег. Синих, правда, тоже 20 тысяч. Даже не знаю, что сказать вообще по поводу этой игры. Вроде все хорошо, интересно. Но конкретно этот матч лично играть не хочется. Достаточно даже просто посмотреть. Так, 14 минут. Еще огромное количество времени у красных для победы. Так, что там за люди? Сразу видно подготовку. Прибежал и умер. Хотя, в принципе, хотя бы с одним инженером. Лучше, конечно, с двумя. Хотя, наверное, одного хватит. Если у него три EMP будут сразу. Одна вот сюда. А другая, видимо, в пулеметную турель на базе. И в спауны. Но там будет сложно зайти. Незаметно такой толпой огнеметчиков. Это надо делать очень быстро. То есть вся команда умирает, меняет класс. Просто бросает базу.
такое сложно организовать. Так, что там? 87, 88, 89. Огромные деньги у красных. Брайм им даже и не нужен. Продолжаю следить за Вертиксом. Может, он хоть что-то понимает, что делать. Убит ботом. Насадно. Сократилось количество людей. Видимо, игра слишком долгая. Не всем людям такое по вкусу. Неужели у красных специальный челлендж держать деньги около 100 тысяч, но не превышать эту сумму? Три реле, кстати. Не скупится, не скупится. Ставит жирно. Остается меньше 9 минут. Очень методично красные все ломают. Видимо, хотят, чтобы это заняло максимальное количество времени. Фини вот пытается тяжем как-то отбиться. Молодец. Даже я бы сказал, большой молодец. В такой игре я бы сдался уже минут 50 назад. А он все продолжает. Он борется. Это хорошо. Красным все еще нужны деньги. Видимо, Болт не видит, сколько у их командира денег. И решил бедному накинуть еще немного.
Странная, конечно, игра получилась. Неужели на 5 минутах добьют? Просто игра. Которая длилась достаточно долго. И большую часть ее. Красные могли наслаждаться ею. Не знаю, кто из синих ей мог насладиться. Безудержным болотом. Да, наверное, это должно было быть интересно. Прям лицом обмакнуть грязь в синюю команду. Подольше повозюкать. Именно то, что нужно. Посмотрев такую игру, конечно же, наполняешься мотивацией играть дальше. Есть, конечно, другой выбор, как полностью удалить игру. Больше никогда не видеть такого ужаса. Лучше сыграть чем-то нестандартным, конечно. Играть серьезно сейчас мотивации вообще нет. Source position obtained. Неловкая ситуация. Еще более неловко от того, что я выжил. Скорее всего, я зря взял штурмовика. Ну да, не побеждать же собрался. Мог убить меня снайпер. По
пощадил. Теперь отправим. Неловко, обидно, досадно. Ну да и ладно. Пока у нас есть хотя бы секондари, все неплохо. Пробежался мимо патрон, конечно же. Так быстро мне ничего не дали. Ну, скажешь, сейчас еще и секондари забирают прям. Неприятно. Еще более неприятно второй раз проигрывать инженеру. Танцует-то возле секондари. Затягивание здесь, конечно. На руку красным. Хотя мыши и есть красные. Ну, нам бы командира заиметь. Там кто-то опять на секондаре. Resource captured. Я сейчас садиться командовать с такими деньгами, только рашить. Поэтому я надеюсь, кто-то другой сядет. Resource position obtained. Повторил ту же ошибку, которую я обычно сам жду от штурмовиков. Считаю, что суки бегает. Пока что сам не буду тоже садиться.
Ну да, я кривой кидок, как ни крути. Что такое? Вот теперь я его лично убил, он теперь на базе. У нас опять там кто-то на секондаре. Вот и прям вокруг меня. Судя по карте. Чё, бы глянуть, строят там синий или нет. Ничего не увидел, но буду предполагать, что строят. Если нет, пускай обвиняют Фини, что убил меня. Ладно, подсмотрим. Да, он сидит. Но лучше поставлю сюда промежуточный спаун на секондарь, который уже захватывают. Так он. Может, он хочет сюда. Интересно. Так, что же там? Я не должен был этого видеть. Возможно, стоит что-нибудь поставить вот так вот. Для любимых тиммейтов. Не знаю, будет ли кто-то вообще комплекты использовать. Сейчас, судя по всему, они потребуются. Ну ничего себе. EMP. Потрясающе. Криво я построил. Поторопился. Ну да и ладно. Так, что за произошло? Между прочим, прайм захватили. Довольно плохие для меня новости. Удивительная команда. Интересно, нельзя было, видимо, раньше подойти.
и не дать врагу ничего сделать. Может, надо было действительно просто тупо рашить и ничего не думать. То начал вот что-то тут выдумывать. К чему это все? Непонятно. В принципе, можно отдать прайм, пускай. Я, конечно, немножечко в таком случае ошибся. Мне явно пригодятся стены. Что это за безобразие? Естественно, не успел ничего построить. Да не страшно. По идее. То у меня прям что-то бьют. Да, конечно, очень дурной баг. Не построить ничего. Да, разумеется, у нас сейчас новая проблема. Это армия. Других проблем в игре у нас нету. Так-то все идеально. О, работает. Неплохо. Очень странно. Опять вот ничего не построить. Интересно, на что они рассчитывают, что после того, как они были бесполезны, я внезапно начну думать, что какие же вы хорошие, как я должен вам сильно помогать всем. Это так должно, что ли, работать? Они как-то не рассчитывают, что они до этого еще как бы несколько обгадились. Что в неплохой ситуации. Занято прям все. Нигде не построить. Я понял.
Ну да, они в ту сторону развернуты. Никогда не понимал. Человек-люцимер. То это просто игра, то он никогда не понимает. Просто игра. Просто я вообще не смотрел, что делает моя команда. Типичный синглплеер. Видимо, уже все. По большей части уже никого нет. Продолжают играть. Давайте. Я надеюсь, это не будет опять ожидание большого числа денег. Нет, все же похоже на ожидание. Интересно, на что идет расчет?
Расшляпил свой шанс. Это, конечно, фантастический уровень игры. У суки был такой шанс, как бы, меня убить. Ситуацию выправить. Cover me. Не знаю, зачем так торопиться. Брать прайм. Что этот бот здесь сделал? Вот инженер, вот какая идея. Продолжить стрелять, пока не будет перезарядка. Что это вообще? Прайм тут, конечно, не очень выгоден. Так, внезапно я остался один. В перспективе для меня это не очень хорошо. Так, быстро захват. Два человека, что ли? Плюс боты. Денег, в принципе, уже хватает на минимальный раш. Но пока что все еще время на меня работает. Так, ну прайм я сознательно игнорирую. А вот секондари бы вернуть. Сейчас, конечно, другой секондари терять. Прекрасно. Ну да, захватывают. Неловко. Видимо, обливают. Так, если он вливает, не будем его убивать.
Ну да. Я даже не уверен, что это он там был. Прекрасные игры. Просто великолепные.